С утра маленький городок, ну, вчера утром, ну, такой где-то, ну, вот знаете, один микрорайон в Запорожской области, высотные дома. Ну, авиабомбами вот равняли, две девятины за минуту сложили. Это, это они стреляют по гражданским домам авиабомбами по 500 килограмм. И для Рубио Путин не военный преступник. По нашим по нашим баранам, про эту тему <клых> буферной зоны возле Курской и Белгородской области, которую хочет сделать Путин, ну точнее захватить по максимуму, сколько сможет Сумской, Черниговской и, <клых> и Харьковской области. Минная инженерия. Я не хочу же говорить слово ИФС. Минная инженерия. Машины по автоматической постановке минных полей против пехоты, конкретно против пехоты, либо комбинированных. Если наша, ну, наша ставка тупее всех тупых на данный момент, они собираются этими дронами ну, ловить, да не выловят они никого. Будет 100 баранов бежать, 40 убьют, 60 добегут до цели. Так они и воюют. Дурачков у них хватит пока на эти деньги. Если не будет ставить земельку, жалко. Это же получается частные предприниматели, там что сеют. Когда начинается гангрена, то если не отрезать палец, потеряете ногу, либо весь организм. Мы обязаны это минировать. Гражданское население, которое не подчиняется требованиям военного времени, военным законам, по отселению, по созданию мертвой зоны, не серая, мертвая. Это их проблема. Если написано там слово «минное поле», то туда не ходи и туда не ходи иди на запад. 337 раз повторюсь, если мы не будем, не начнем ставить в Черниговской, э, Сумской, Харьковской области минные поля, комбинированного типа массово, и брать под огневой плотный контроль дороги, которые заминировать можно, но это чуть дороговато, то мы будем страну терять и, и терять. Все и людей, и людей не напасешься. Россияне уже вели три варианта ГМЗшки по минированию у себя. Начиная от земледела, заканчивая они их советом на Уралы. Мы в этом плане не делаем ничего, от слова совсем. По минной инженерии у нас вставки и непонимание, незнания и просто катастрофа. Из хорошего мы накрыли в, в районе города Львова, Львова это Курская область, я так понимаю, большую колонну Российской Федерации. С интервалом в 5-7 минут нанесли поражение личному составу этой колонны, который стоял возле автозаправки. И бомбили ночью каких-то несколько заводов, которые связаны с ВПК. Смотрел интервью, там Бутусов пошел на фронт. Пошел в стрельцы. Честь и хвала этому человеку. Так, интервью слушал с молодым хлопцем. Ему 20 лет. Вот это новый контракт, новая волна молодежи. Он там немного идут, но кто-то идет. Но они спрятнейшие, у них здоровья много. Потому что если ты 45-летнему оденешь броню, то он, ну именно мотострелку, то он учахнет очень быстро. Ну и вот он за один бой, особо он не был там специалистом, и это подтверждено, ну как бы, со съемок. Во-первых, создавал нормальный микроклимат в боевом подразделении и уничтожил 20 мотострелков, занял правильную позицию, в том числе одного офицера. Биля селища Гуева. Ну, все мы слушали переговоры. Перехваты россиян, что вышестоящий командир СП, Ну, рядовой спрашивает, что делать, тут пленные украинцы. Он говорит: командиров плен, у всех остальных в расход. Поэтому, если уже там отказ, оказался, то отстреливается до последнего. Они все равно, ну. Так ты можешь их еще в бою убить и остаться жив. А так они тебя поставят на колени и выстрелят тебе, и все. И там -то еще смотрю много тем, заглавия, я даже их не открываю. Э -э Провал Трампа там на переговорах. У него нет никакого провала. У него есть позиция жесткая. Он они с Путиным, у него даже нет пиетета Путина. Путину, они просто партнеры. Это не симпатия, это ничего, но ну, они партнеры. Смотрел работу оператора в роте Чарли 14-го отдельного полка СБС. Три дорогих <coughs> зенитно-ракетных комплекса уничтожили. Там было поражение, ну, видео показывает, наши молчат. Россияне пишут, что это в Днепропетровской области. Насколько это правда, я не знаю. Я просто прокомментирую то, что я визуально видел. Они утверждают, что они нанесли поражение батареи Патриот в районе Днепропетровской области. Насколько это правда, я не знаю, потому что наши у нас полное молчание. Ну, допустим, что это правда. Мои пожелания, если у меня военные смотрят, у вас радар вот этот, который ну, нам передают, он на 120 градусов. 360, отнимаем 120. 240 градусов вы не видите. Если вы ставите близко к ЛБС, туда, куда летают БПЛА, российские разведчики, Патриот, первое, вы должны мониторить воздух системой антидроновых подразделений. Этого не делается. Это раз. Во-вторых... Вы в, этом, в этой местности должны перекрывать, вы должны ставить три батареи. У вас должно быть три радара, которые закрывают север, восток и юг. В противном случае, то есть так, например, защищается город Киев, ставятся три батареи, и они треугольником держат оборону. Но это не, не долики, недостатки этого радара. Если вы его ставите только на юге, то вы уязвимы. Простая комбинация. Я делаю пуск с юга, вы направили его на юг, и параллельно я делаю пуски с востока. И пока вы мониторите юг, сбить ракету, к вам прилетает ракета с востока. И она вас поражает. Поэтому подытожим. По такой системе, как я видел поражение в Днепропетровской области, вы можете так поставить и только батарею там, где БПЛА не долетает. Ну, это, например, Львовская область, либо прикрытие Хмельницкой области, что-то типа такого. Либо ее ставить треугольником. Если треугольником поставить не можете, то какой смысл распоряжения, расположения этой батареи Патриота, которая мониторит только одно направление? Просто идиотизм. В данном видео они точно поразили пусковую, потому что была детонация. Что еще поразили, ну, можно только догадываться. Но весь комплекс они не поразили, потому что патриот он не стоит в одном месте. Он растягивается. Там система управления, радар, вышка передачи сигнала и пусковые. И наша боль вот он, вчера у меня там подписчика погиб э, э, его друга, брат полицейский. В районе Славянска тоже БПЛА их ударило. Антидроновых подразделений у нас очень мало. россияне уже летают фиг знает куда. Сейчас же и наша много элита, они же лозунги по телевизору могут одни говорить, а денежки как-то в Испанию направляют.